Меня зовут Евгений Черняховский. Я записываю эту беседу в библиотеке имени Панча по улице Красноармейская, 90. Я являюсь дальним читателем этой библиотеки. Захожу в нее очень часто, потому что она неподалеку находится от моей работы. Прежде всего, речь идет о бытовом удобстве. Ну и, кроме того, библиотека мне симпатична в высшей степени. Думаю, что я захожу сюда никак не меньше двух-трех раз в неделю, иногда бывает и чаще. Возник вопрос, какой хотелось бы видеть публичную библиотеку будущего, какие в этом смысле можно сформулировать пожелания к библиотеке. Я подумал, и вот что у меня сложилось в голове, в общей сложности таких пожеланий девять. Первое, может быть, четыре, относятся к условиям работы и деятельности библиотеки. Несколько лет тому назад, в результате незаконных действий, человека, в чьих руках было энергоснабжение дома, полтора года библиотека работала э, без света, э, приблизительно где-то до 16 часов дня, когда исчезало просто обычное естественное освещение, что, в общем-то, создавало вполне условия, сравнимые с пещерами, вполне условия, сравнимые с каменным веком. Я считаю, что человек виноваты косвенно в том, что оставил библиотеку без света. Я не думаю, что он должен, допустим, отвечать за свои действия уголовно, но мне кажется, что он должен отвечать за эти действия административно. Если бы в стране законодательство было справедливым, я приговорил бы этого человека к уплату штрафа, который, очевидно, бы равнялся четырех- или пятизначной сумме в гривнах, и все эти деньги пошли бы на комплектование библиотечного фонда. Я за то, чтобы в библиотеке всегда бесперебойно был свет. Хотелось бы подключить бы к этому также то, что бесперебойно должна быть вода, то, что бесперебойно должно быть кондиционирование. Есть, кстати, еще одна существенная вещь, о которой говорить не очень принято, а между тем она важна. Библиотека – это публичное учреждение. Иногда люди должны в ней находиться для плодотворной работы по несколько часов. И, в общем-то, хорошо бы, что в библиотеке работал бы туалет, который могли посетить бы читатели. Это касается не только людей пожилых или людей с проблемами в здоровье, но и, в общем-то, других читателей тоже. Это обычные требования к публичному учреждению, которые приняты во всех, так сказать, цивилизованных странах мира. Конечно же, стоит вопрос... И мне кажется, что он, к сожалению, останется еще актуальным о зарплатах сотрудниц библиотеки, сотрудников библиотеки. Мне кажется, что эти зарплаты должны быть достойными и, обеспечить, и обеспечивать не выживание, а вполне достойную интеллигентного человека, в общем-то, жизнь. Эти зарплаты должны быть достойными и не составлять тот мизер, который в настоящее время они составляют сейчас. Следующее в этом смысле пожелание. Современная библиотека без компьютера невообразима, поэтому мне кажется совершенно необходимым для библиотеки зона Wi-Fi, и э, несколько компьютеров, по которым люди могли бы входить в интернет тогда, когда это необходимо. Очень трудно представить себе э, в огромном, так сказать, нашем э, земном шаре от гринвичского до нулевого меридиана библиотеку, в которой бы не было свободного доступа в интернет, во всяком случае, скажем, в зависимости от размеров, хотя бы для 4-5 читателей одновременно. Далее. Библиотека как очаг культуры. Я думаю, что в ближайшее время у государства вряд ли появятся деньги для того, чтобы строить новые концертные залы, и думаю, что будущее культуры, культуры повседневной, культура на уровне муниципальном очень сильно связана с библиотеками. Я не то чтобы мечтал видеть в библиотеке, скажем, рояль, на котором можно было бы аккомпанировать певицы, но уж во всяком случае хотя бы какую-то пианолу, какой-то, так сказать, синтезатор для того, чтобы музыка могла сопровождать культурные события, проводящиеся в районной библиотеке, для меня кажется условием совершенно непременным. Далее. Мне кажется, что библиотека должна, безусловно, получать периодику. Периодику в том объеме, в котором она заказывает. А работники библиотеки прекрасно информированы о том, какие периодические издания, как газеты и журналы, спрашивают их читатели, в чем нуждаются студенты, в чем нуждаются молодые читатели среднего поколения, пенсионеры. Я думаю, что совершенно не имеет смысла говорить о том, как могут, в кавычках, организовать себе подписку студенты с их стипендиями или, например, пенсионеры с их пенсией. Теми. Поэтому, мне кажется, что касается российской и украинской переводики, она должна поступать в библиотеку в полном запрашиваемом объеме. Можно было бы в дальнейшем подумать и о переводике на других иностранных языках, неподалеку от э в библиотеке находится э, лингвистический университет. Наверняка периодика на 5-6 иностранных языках нашла бы здесь благодарного читателя библиотеки имени Панчи. Ну и последнее, наконец: я совершенно убежден, что сотрудники библиотеки должны сами принимать активнейшее участие в комплектовании своего книжного фонда как в абонементе, так и в читальном зале. Для этого э, компетентные люди, знающие прекрасно книжную конъюнктуру библиотеки, должны обязательно работать, получать кратковременные командировки на книжные ярмарки, которые организуются в Киеве и, может быть, в других украинских городах. Например, очень широко популярна замечательная книжная ярмарка во Львове для того, чтобы вместе с сотрудниками библиотечных коллекторов комплектовать свой книжный фонд так, как они считают это нужным. Разумеется, для этого должны быть предоставлены соответствующие средства. Вот, наверное, все, что я хотел бы сформулировать. Дякую.